На данном стенде представлен щит для объектов 164 квадрата, двухэтажный дом с множеством подсветок. На данной панели будут располагаться все блоки питания для светодиодной подсветки. Также есть отдельное место для интернета, для роутера, для сетевого коммутатора и для них индивидуальная розетка. Также представлены модули умного дома и модуль подсветки лестницы. Есть вводная силовая часть щита, переключатель режима «Я дома» или «Я в отпуске». Также есть подсветка нашего замечательного щита.